хряснуло. Всем привет, это Эгоист. Сегодня 28 марта, первый день карантина. И я выбрался в лес. Что дома-то сидеть? Давно не ходил никуда. Рассеиваются тучки. День обещает быть хорошим. И может сегодня тогда спилю 2 сухих сосны вот там. Вот эти вот. Вот эту. И вот эту. Не дай бог рухнут. Переломают все здесь. Не хотелось бы. Завалил.
классная сосна, сухая. Горит отлично. Сейчас пойду, наверное, к речке схожу. Или, может, позавтракаю. Время уже 12 час. Нифига еще не ел сегодня ничего. В животе уже гудит. Есть просит. Или, может, все-таки на речку схожу. Погода шикарная. Солнце. Синоптики не наврали. Вот так вот там солнечно. Все-таки, наверное, пойду на речку схожу. Сейчас возьму с собой топор. Прорублю несколько веток, которые мешают по пути. Потому что потом все станет зеленое. Зарастет тут нафиг все. Будет не пробраться. Еще клещи повылазят. Надо себе тропинку соорудить. А здесь пока пусть все горит. Возьму топор. Пилу брать не буду. И пойду. Взял аппарат, топор. Иду к речке. Солнце тут вовсю светит. Ну, отлично. Проход теперь более-менее прочистил немного тут дорожку себе. Вот там наверху лагерь. Дымок видно чуть-чуть. Ходить теперь хоть можно спокойно. Елку освободил. Пускай лучше елка растет, чем черемуха, через которую не пробраться. Теперь давно надо было сделать. Вот такая река. Вода ушла. Было намного больше. Вот туда река петляет. Сначала идет немножко налево, а потом делает резкую опять петлю направо. И уходит вот сюда почти рядышком.
Надо проверить вот эти палки. Клещи еще не сидят на них. Значит, еще более-менее холодно для них. Пока. Да, пока чистенько. Это хорошо. Под такими елками, вот так вот, в таких местах классно переночевать. Прямо у самой реки. Здесь, походу, кабаны роют. Ну, след точно не лосиной мелкий. И нарыто со всей дури тут. Вот. Кабаны пасутся. Чего они тут ищут, непонятно. Такое кабанье логово. Вот эта вся часть была затоплена. Где-то вот до этой линии. Вот. А места тут шикарные. Свеженькая сосна. Ветер вот был недавно, видно. Хряснуло. Аж вот туда в сторону отлетело. Ну как. Здесь песчаный бережок. Речка вся в завалах, в заломах. Много затопленных деревьев. Течение такое достаточно быстрое. Муравьи проснулись. Ну вот, речку показал. А то все издалека, зимой издалека. И пойду обратно в лагерь. Уже по расчищенной дороге. Костер, наверное, прогорел уже. Надо будет сейчас подбросить и все-таки поесть. Потому что времени час дня. Я еще с утра вообще ничего не ел. Только водички похлебал. И все. Вот он, подъем. А это сосна, которую я сегодня завалил. На дрова потом вся пойдет. А здесь тенек. Под елками. Солнца нет. Ну да, костер прогорел. Сейчас поправлю и буду себе еду готовить
Голодный жутко. На всякий случай весь осмотрелся на предмет клещей. Все в порядке. В следующий раз уже надо поливаться жижей от клеща. Заправлять штаны, наверное, если вот так лезть к речке. Потому что там все-таки клещевые такие места. И словить его совсем неохота. Мелких веток полно. От стройки еще осталось целая куча. Надо их полить потихоньку. Как раз на розжиг самое то. О, сейчас еще принесу. Здоровые суши, который сегодня завалил, тоже в дело. Отлично. Тепло, классно. Жарить на таком пекле вообще не вариант, поэтому буду готовить на горелке. Иначе от моей еды там ничего не останется. Для этих целей всегда таскаю с собой баллон. Еще раз осмотрелся весь на клещей, но вроде никого не нашел. Что-то стрёмно как-то. Надо обрызгивать уже от клещей всякой отравой, потому что злые они. Как раз сейчас самое время начнется. Будут выползать и жрать всех подряд. Так, сюда баллончик. Сейчас переставлю. Что-то сегодня не хочется ни о чем говорить, просто охота посидеть в тишине. Настроение располагает к какому-то спокойствию.
На этой сковороде не подкинешь. У нее ручка складывается. Я как-то один раз тряханул, она так на меня сложилась. Блин, жестко было. Ну вот так получается.
Вот более-менее заделал, осталось вот эту щель, но вот так наберу из таких вот тонких сюда. И вот здесь одну еще положу, чтобы закрыть дырку тоже эту. Ну и в принципе, может быть, вот здесь парочку еще тоже добавлю. А так отлично получается. Пойду мох поищу рядышком здесь, чтобы, может, еще здесь внизу добавить, посмотреть, как будет получаться. Ну, если не будет рядом мха, то сегодня не буду тогда этим заниматься. Сейчас пойду пороюсь. Костер горит потихоньку. Уже вечереет. Я тут увлекся стенкой. Сделал вот такую штуку из мха. Лес сосновый, мха достаточно тут мало. Сколько смог, не очень далеко наковырял. Ну вот, получилась вот такая стенка из мха. Прикольно. За ней сидишь и не видно ничего оттуда. О как. Все закрыто. Не дует. Надо будет до верха все доложить. Вот такой вид из лагеря. Поставил чайник вот таким вот образом. Закрыл от ветра. Ветер не сильный, но быстрее закипит. Заварил такой еловый чай с чагой. Елка, можжевельник и чага. О, чайник закипел. Его надо быстрее снимать. Опа. Все, пускай остывает.